Добрый день, мои хорошие! Вы на канале Светлана Лосева, и это канал о вязании. Сегодня я хочу вам предложить красивейший свитер небесно-голубого цвета с пронзительно-выразительным рельефным узором. Это не преувеличение, это реально так, и это завораживает. Честно, когда я первый раз увидела эту красоту, я была просто заворожена. Сочетание красивого цвета и вот этого такого интересного, в общем-то, очень несложного, абсолютно простого узора. Девочки, сегодня у меня будет подробный видеопроект с расчетами для размеров 42, 44, 46, 48, 50, 52. У нас будет полноценный видеопроект, где мы будем с вами, где я рисую схему по данной фотографии, где мы с вами будем делать расчеты плотности, будем вязать образец узора. Я предлагаю конкретную пряжу, и мы будем с вами делать расчеты прямо перед камерой, где я буду подробно объяснять каждую петельку, откуда она взялась и как я ее получила. Вот, поэтому будьте внимательны, и если вас заинтересовала данная модель, продолжаем с вами. Сейчас я покажу вам схемы, покажу вам выкройку и покажу вам описание, которое я уже составила. Конструктивно эта модель в стиле оверсайз, то есть у нас будет с вами свободный крой, спущенное плечо, все, видите, очень довольно-таки свободно. Вяжется данный джемпер отдельными деталями и снизу вверх. Все детали я именно так буду сегодня планировать свой расчет, снизу вверх, и каждая деталь отдельно. Я планирую вам показать, девочки, вот такую выкройку, именно по ней мы будем с вами считать. Вот смотрите, значит, конструктивно я предлагаю, значит, вот такой вариант. Здесь нет размеров, все размеры будут озвучены в сегодняшнем видеопроекте. Во второй части, скажем так, видео с конца смотрите. Там я буду рисовать, показывать, и у нас в результате вот такое появится описание вязания, которое я выложу в виде текста под видео. Пожалуйста, давайте сейчас с вами посмотрим схемы. У нас есть схемы. Итак, схема главная на 18 петлях – это схема треугольника. То есть центральный вот этот самый узорчик – это схема треугольника. В высоту раппорт составляет 14 рядов, в ширину 18 петель. Здесь у нас горизонтальная черта – это изнаночная, вертикальная черта – это лицевая петля. Вот эти знаки – это перекрещивание 6 петель направо, это перекрещивание 4 петель направо, это 4 петли перекрещиваются налево. Накидов здесь нет, это плотная вязка. Второй узор – это жгуты. У нас их будет два. Один я условно назвала большой на 6 петлях и в высоту составляет 6 рядов. И второй малый жгут – это 4 петли и высоту составляет 4 ряда. Вот эти знаки, как вы поняли, это перекрещивание 6 петель направо, и это 4 петли перекрещиваются налево. Так, с этим мы разобрались. А сейчас, мои хорошие, давайте посмотрим пряжу. Для вязания данного джемпера я предлагаю пряжу Yarnard Merino Deluxe 50 турецкого производства пряжа. 100 грамм, 280 метров в составе полушерсть. Это 49% шерсть, 51% акрил. Ниточка очень мягкая, немножко пушится. Ну, в общем-то, очень приятная к телу, хорошего качества, средней толщины. Спицы я использовала 3,5. И вот так выглядит наш с вами образец, который мы будем сегодня вязать. Узор у нас будет состоять из жгутов и красивых рельефных треугольничков. Очень красивый узорчик. Демонстрирую вам его. И мы его сегодня научимся вязать. Я буду делать вам
Каждый ряд по порядному свяжем. Я думаю, что не будет никаких у вас сложностей вывязывания этих красивых жгутов и вот этой красоты в виде треугольничков рельефных. Приступаем с вами к вязанию образца узора. Для образца я набрала 44 петли и распределила узоры следующим образом. Обращаю ваше внимание, что вы можете, конечно же, взять меньшее количество петель. У нас с вами основной узор это вот треугольничек, затем у нас идет большой жгут и малый жгут, образно говоря, да. Значит, большой жгут 6 петель, малый 4 петли, и, соответственно, здесь на схеме 18 петель по центру у меня наш треугольник, и вот этот большой жгут 6 между жгутами 2 изнаночные, и, в общем-то, еще все начинается, заканчивается маленьким жгутом на 4 петлях, которые. Вот так это выглядит. И сейчас я вам показываю первый ряд узора. Я думаю, что жгуты вы и сами умеете вязать. А вот показать особенности вязания конкретно вот этого треугольника. Здесь вот в путанке, например, есть своя особенность. Поэтому давайте начнем. У меня на схеме показаны только лицевые ряды. И на изнаночные вам нужно будет обратить особое внимание. Вяжем первый ряд, кромочную снимаем, и я вяжу 4 лицевые, это малый жгут. 2 изнаночные промежуточные, 6 петель вяжем лицевыми, это у нас идет большой жгут, 6 лицевых. Затем начинается наш с вами треугольник. Первая петля треугольники это изнаночная. Затем вяжем 3 лицевые. 1, 2, 3. Затем вяжем 2 изнаночные. 1, 2, 6 лицевых. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 2 изнаночные, 3 лицевые, 1, 2, 3, изнаночная. Узор нашего треугольника связан, и еще остаются у нас жгуты. Большой жгут 6 лицевых, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 2 изнаночные и малый жгут на 4 лицевых. 1, 2, 3, 4 лицевые. Кромочно я вяжу изнаночной. Переворачиваем, и второй ряд мы вяжем, как смотрят петли. Второй ряд вяжем, как смотрят петли. Самостоятельно. Вяжем третий ряд узора. В третьем ряду узора у нас с вами сейчас будет перекрещивание у малого жгута, то есть раппорт высоту малого жгута составляет 4 ряда, и вот сейчас у нас идет перекрещивание. Перекрещиваем малый жгут 4 петли налево. Я снимаю 4 петли на правую спицу и меняю их местами. Первые 2 у меня перед работой, следующие 2 я высвобождаю, вот они у меня за работой, и аккуратно с помощью правой спицы возвращаю на левую за работой. Вот мы их поменяли местами, видите, да? И все 4 у меня теперь на левой спице, я их вяжу как 4 лицевые. 1, 2, 3 и 4. Затем вяжем 2 изнаночные. В большом жгуте 6 лицевых. И начинается у нас третий ряд ромба. В ромбе первая петля изнаночная. Далее, смотрите, провязываем 5 изнаночных. 1, 2, 3, 4, 5. 6 центральных петель, 6 лицевых мы будем перекрещивать с вами
направо. Снимаем все 6 петель на правую спицу. Направо. Поэтому у нас с вами первые 3 петли должны оказаться за работой, следующие 3 петли должны оказаться перед работой. То есть мы их должны поменять местами. Мы это делаем следующим образом. Первые 3 петли сзади, видите, вот левой спицей, я их подхватываю, высвобождая передние, вот эти вот 3. И с помощью правой спицы аккуратно я их возвращаю на левую спицу. Я перекрестила 6 петель направо, все 6 вяжу лицевыми. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Дальше идут у нас с вами до конца раппорта 6 изнаночных. 1, 2, 3, 4, 5 и 6. Все, третий ряд нашего треугольника связан. И у нас ромб 6 лицевых. Это большой жгут идет. Затем идут 2 изнаночные. И малый жгут, перекрещивание делаем 4 петель налево. Меняем местами первые 2 перед работой, 2 следующие за работой. Поменяли, провязали. 1, 2, 3, 4 лицевых. Кромочная, изнаночная. Так, переворачиваем. И 4-й ряд. Все петли вяжем, как смотрят они на нас. 5-й ряд вяжем. Итак, жгутик у нас самый малый начинается. Мы вяжем 4 лицевые, 2 изнаночные. В большом жгуте будут перекрещивания 6 петель направо. 6 петель снимаем на правую спицу и меняем местами. Первые 3 петли за работой, следующие 3 петли должны остаться перед работой. Я это делаю следующим образом. Вы можете пользоваться дополнительной спицей. Я снимаю на левую спицу сзади первые 3. Высвобождаю я следующие 3. Аккуратно их возвращаю на левую спицу. И все 6 вяжу лицевыми. Перекрестили 6 петель направо. И дальше у нас начинается наш треугольник. Треугольник 5 изнаночных вяжем. 1, 2, 3, 4, 5. Сейчас будем 4 петли перекрещивать направо. Снимаем 4 петли на правую спицу. Первая петля должна остаться за работой. 3 петли должны быть перед работой. Мы должны их поменять местами. Итак, меняем местами. Левой спицей я подхватываю сзади вот эту первую петлю, высвобождаю 3 петли и их возвращаю с помощью правой спицы на левую. Вяжу лицевая, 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 то есть 3 лицевые. Затем вот эта петля, которая у нас была за работой, ее я провязываю изнаночной. Следующие 4 петли перекрещиваю я налево. Также у меня первые 3 должны остаться перед работой, а вот эта вот петля, которая одна, она будет за работой. Меняю местами, то есть снимаю 4 петли на правую спицу. Первые 3 петли у меня будут перед работой. Высвобождается у меня задняя петля. И я ее, эту одну петлю, возвращаю на левую спицу. Вот я перекрестила 4 петли направо. И вот эта петля, которая у меня была за работой, я ее провязываю лицевой. Дальше я вяжу лицевая, лицевая, лицевая. 3 лицевые, да? И у меня остаются 5 изнаночных. 1, 2, 3, 4, 5. Узор треугольничка связан, 5-й ряд. И у нас остался с вами жгут. Ну, в принципе, можно не показывать, как его вязать, вы уже поняли, да? Перекрещиваем 6 петель направо. Поменяли по 3 местами
И все 6 провязали лицевыми петельками. 2 изнаночные. В малом жгуте у нас 4 лицевые. Кромочная, изнаночная. Переворачиваем. И вот сейчас в 6-м ряду обращаю ваше внимание. Это изнаночный ряд. И здесь будьте внимательны. Вот в нашем центральном узоре треугольники на эти вот 2 петли, которые в центре идут, 2 петли центральные, мы должны на них связать узор путанка. То есть мы должны их поменять местами. На схеме этого нет, потому что там показаны только лицевые ряды. Я вам объясняю, что путанка у нас будет идти в изнаночных рядах. Мы должны провязать петли наоборот. Там, где лицевая, над ней должна провязаться изнаночная. Там, где изнаночная, над ней надо вязать лицевую. Понятно, да? То есть сейчас мы вяжем вот эти жгуты, как смотрят петли. То есть где изнаночные, там изнаночные. Где лицевые, там лицевые. Это мы все вяжем. Это я один раз вам покажу, чтобы не загружать видео. Потом вам не нужно будет этого демонстрировать. Так, дальше у нас идут лицевые, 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 то есть как смотрят петли. Дальше у нас идут изнаночные, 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 изнаночные. И вот эти 2 центральные петли путанки, мы их должны провязать петлями наоборот. Вот у меня идет изнаночная, значит я провязываю здесь лицевую. Вот у меня идет лицевая, значит над ней я вяжу изнаночную. И так все вот эти центральные петли по схеме, которые у нас путанкой должны вязаться, мы их вяжем наоборот. А все остальные петли в изнаночных рядах, как они на нас смотрятся, вяжем. То есть там, где лицевая, там вяжется лицевая, там, где изнаночная, вяжется изнаночная. То есть я вот это даже сейчас как бы не комментирую, что я делаю. Я довязываю до конца этот ряд, как смотрят петли. Все, связали. Переворачиваем. И у нас с вами сейчас будет 7-й ряд. Итак, девочки, 7-й ряд у нас с вами. Вот эта путанка, про которую я вам говорила, должна у вас получаться. Его еще по-другому называют жемчужный узор. Кто как привык, я его называю путанка. Причем путанка вяжется в каждом ряду, меняется петли местами. Вот за счет этого получается такой мелкий зернистый узор. Так, значит, ну у нас начинаются жгуты. Раппорт малого жгута. Сейчас будут перекрещивания на очереди, да, 4 ряда уже. Так, мы будем сейчас перекрещивать 4 петли налево. Поменяем быстренько их местами. Наверное, жгуты мне больше не имеет смысла показывать, как вязать. Вы уже это поняли самостоятельно, да. 2 изнаночные. В большом жгуте 6 лицевых. Здесь сейчас нет перекрещивания. Так. Дальше у нас идет узор треугольники. И вяжем мы 4 изнаночные. 1, 2, 3, 4. Перекрещиваем 4 петли направо. Меняем местами. Первая петля будет за работой, следующие 3 петли перед работой. Меняем местами. За работой первая, 3 петли у нас перед работой. Мы их провязываем лицевыми. 1, 2, 3. И та петля, которая за работой, мы ее вяжем тоже лицевой. Вот жемчужный узор вяжем изнаночную, лицевая. И дальше перекрещиваем 4 петли налево. Меняем их также местами. 3 петли перед работой. Последняя петля, вот эта 4-я, за работой. Поменяли местами. Эту петлю, которая за работой, вяжем изнаночной. На схеме она так изображена. Затем 3 лицевые. И осталось в раппорте 4 изнаночные. 7-й ряд треугольничка связан. Самостоятельно, девочки, вяжем с вами до конца 7-й ряд наши жгуты. Там 6 лицевых, 2 изнаночные, 4 лицевые, перекрещиваем с вами направо, налево, то есть налево. Меняем местами.
И провязываем как 4 лицевые. Кромочная, изнаночная, переворачиваем. Обращаю ваше внимание на 4 центральные петли нашего треугольника. Петли в изнаночном ряду, путанки вяжем наоборот. Над лицевой вяжем изнаночную, над изнаночной лицевую. А все остальные петли вяжем как смотрят. Я показывать больше не буду, обратила ваше внимание. Пожалуйста, не забудьте, в 8 ряду именно так вяжется центральная часть нашего треугольника. Итак, в 9 ряду я уже самостоятельно провязала жгуты, 4 лицевые, 2 изнаночные, 6 лицевых. И приблизилась к 9 ряду треугольника. Вяжем 3 изнаночные, раппорт. 1, 2, 3. 4 петли будем перекрещивать направо, меняем местами. Значит, первая петля за работой, 3 петли перед работой. Поменяли местами. 3 петли вяжем лицевыми. И та петля, которая за работой, по схеме вяжется изнаночной. Над изнаночной вяжется лицевая путанка. Над лицевой изнаночная, лицевая, изнаночная. То есть вот так поменяли все местами. Следующие 4 петли перекрещиваем налево, меняем местами. Первые 3 перед работой. 4 за работой, мы ее поменяли местами и провязали ее лицевой 4. И эти 3 петли тоже у нас сейчас вяжем 3 лицевые. Остался 3 изнаночные. И наш узорчик 9 ряда связан нашего треугольничка. Дальше у нас остались жгуты, 6 лицевых, 2 изнаночные, 4 лицевые. Здесь нет перекрещивания в жгутах в этом ряду. Кромочная, изнаночная. Перевернули. 10 ряд. Опять обращаю ваше внимание на наши петли, которые в центре. Теперь их уже 6 в треугольнике. И мы их в 10 ряду также вяжем путанкой. То есть над лицевой изнаночная, над изнаночной лицевая. Все остальные петли вяжем, как они на нас смотрят. Вяжем. У нас 11 с вами ряд. Вяжем жгуты. Сейчас будут перекрещивания и в малом жгуте, и в большом. Так бывает, иногда совпадает. Кромочную сняли. 4 петли малого жгута. Будем по 2 менять местами, перекрещивать налево. Первые 2 петли перед работой, следующие 2 за работой. Меняем местами, вяжем 4 лицевые. 2 изнаночные. Перекрещиваем следующие 6 петель направо. Меняем местами по 3. Значит, первые 3 за работой, следующие 3 перед работой. Поменяли их местами, вяжем 6 лицевых. И приближаемся к узору треугольники. 2 изнаночные. Меняем местами 4 петли, перекрещиваем направо. Первая петля за работой, следующие 3 петли перед работой. Поменяли. Вяжем 3 лицевые. Та петля, которая за работой, вяжется лицевой. И здесь путанка идет изнаночная, лицевая, изнаночная, лицевая, изнаночная, лицевая. 4 петли перекрещиваем налево. Меняем местами первые 3 петли перед работой. За работой 1 петля. Поменяли. И та, которая за работой, вяжем ее изнаночной. 3 лицевые. Осталось 2 изнаночные. 1, 2. Все. Раппорт 11 ряда связан.
Самостоятельно мы вяжем с вами жгуты, перекрещиваем. Направо меняем местами. У нас 3 петли перед работой, за работой. И провязали их 6 лицевых. 2 изнаночные. И в маленьком жгуте тоже перекрещиваем 4 петель налево. Первые 2 перед работой, следующие 2 за работой. Поменяли местами. Все 4 вяжем лицевыми. Кромочная, изнаночная. Связали. Переворачиваем. В 12 ряду вяжем, как смотрят петли, наша путанка. Не забываем про путанку. В путанке также вяжем центральные петли. У нас их сейчас уже 8. Вот мы их вяжем наоборот. То есть над изнаночной вяжем лицевую, над лицевой изнаночную. Самостоятельно вяжем. 13 ряд. У нас сейчас идут жгуты. 13 ряд. Здесь у нас 4 лицевые в жгуте. Малый жгут. 2 изнаночные. 6 лицевых. 2. Так, теперь смотрите, приступаем к узору треугольники. И это последний лицевой ряд у нас в раппорте. Первая петля изнаночная. Следующие 4 петли мы перекрещиваем с вами направо. Первая за работой, следующие 3 перед работой. Вяжем 3 лицевые. И та петля, которая у нас за работой, вот эта петля, мы ее вяжем изнаночной. И вяжем здесь путанку, то есть наоборот. Над изнаночной лицевая, над лицевой изнаночная. Вяжем наоборот петельки. Изнаночная, лицевая, изнаночная. 4 петли перекрещиваем налево, меняем местами. Первые 3 петли перед работой. 4 за работой. 4 вяжем лицевой. И эти 3 тоже вяжем лицевыми. И у нас осталась одна изнаночная в треугольничке. Мы ее провязали изнаночной. Все. Раппорт узора связан. Здесь у нас остались жгуты. И 14 ряд я с вами сейчас тоже свяжу. Вяжем 6 лицевых. 2 изнаночные. 4 лицевые. Дальше идет кромочная, изнаночная. Переворачиваем. И у нас с вами изнаночный 14 ряд. Это последний ряд нашего раппорта. Треугольничка. И я его покажу, как я его все-таки вяжу. Может, кто-то не понял, да? То есть здесь мы вяжем, как смотрят петли. То есть вот сейчас я вяжу 4 изнаночные, 2 лицевые, 6 изнаночных. Это большой жгут, да? Понятно. Затем идет наш узор треугольники. Вяжем в изнаночной стороне 14 ряда. Первая лицевая, 3 изнаночные. Теперь пошел узор путанка. Вяжем петли наоборот. Сейчас передо мной идет изнаночная, значит я ее вяжу лицевой. Идет лицевая, я ее вяжу изнаночной. Опять лицевая, изнаночная, лицевая, изнаночная, лицевая, изнаночная, лицевая, изнаночная. Дальше идут 3 изнаночные и лицевая. Треугольник связан. И остались жгуты. 6 изнаночных, 2 лицевые, 4 изнаночные. Наш раппорт связан узора. Кромочная тоже изнаночная. Переворачиваем. И начинается повтор узора с первого ряда. Мы его уже с вами вязали. Сейчас будем делать с вами влажную тепловую обработку данного образца, чтобы сделать расчет плотности.
Делаем влажную тепловую обработку образца горячим паром. Отдаю я наш образец, он становится влажный, податливый. Тянем его в разные стороны. Тянем его, энергично тянем. В расправленном виде оставляем сохнуть. Итак, наш образец высох полностью. И сейчас наша задача с вами измерить плотность. Для измерения плотности я возьму простую линеечку и будем делать вертикальную и горизонтальную плотность. Для вертикальной, давайте с горизонтальной начнем. Для горизонтальной плотности надо измерить ширину нашего связанного образца. Я прикладываю линеечку. У меня это 17,5 сантиметров. И у нас 40, помните, да? Набирали 44 петли в образце. 44 я делю на 17,5 сантиметров. Получаю 2,5. Плотность по горизонтали. Записываю я на нашей выкройке. В 1 сантиметре 2,5 петель. Это горизонтальная плотность. Теперь вертикальная плотность. Итак, мы для этого измеряем длину образца. В моем случае 16,5 сантиметров. У меня здесь связано ровно 3 раппорта и каждый раппорт занимал у нас 14 рядов, составлял. Поэтому легко посчитать длину в рядах. 14 умножить на 3 раппорта, получается 42 ряда у меня сейчас в образце. 42 надо разделить на 16,5 сантиметров измеренного высоты, измеренной. Получается тоже 2,5. То есть в 1 сантиметре 2,5 ряда вмещается. Эту цифру, чтобы не забыть, также запишем. В 1 сантиметре 2,5 ряда. Все. Эти две цифры у нас сейчас будут основные в нашем расчете. Расчет будет вестись по этой выкройке. Приступаем, девочки, к расчету. Перед нами вот такая выкройка. Будем сегодня делать расчеты на размеры российские 42, 44, 46, 48, 50, 52. Сразу говорю ширину. Ширина спинки переда 55 сантиметров. Первый размер, второй размер 59, третий 62. То есть это очень свободный крой. Все эти мерки под себя, пожалуйста, реконструируйте. Я буду считать по этим меркам. Вы сможете легко это все пересчитать. Несколько цифр там придется поменять и все. А принцип сейчас я вам кратко объясню. Итак, значит, имеем ширину 55 сантиметров и сразу переводим эту величину в петли. Для этого 55 сантиметров я умножаю на нашу плотность по горизонтали. Мы измерили в 1 сантиметре 2,5 петель. То есть я умножаю на 2,5. Получаю 137,5. Округляем, чтобы было четное число, 138 петель. Да? Для других размеров я также считала. Смотрите. 59 сантиметров это 148 петель. И для 62 сантиметра ширина это 156 петель. Для резиночки мы набираем на 20 петель меньше. То есть у меня там, я это все в описании напишу, я даже не считала здесь, это в описании, в тексте будет под видео, поэтому не будем это считать. Мы будем сейчас рассматривать конкретно, значит, вот эти вот петли, которые я вам сейчас посчитала, которые у нас будет вязаться снизу вверх. И надо, конечно же, распределить красиво, симметрично узоры. Вот на таком количестве петель расположить наши узоры. Сразу обращаю внимание на схему. На схеме у нас с вами 3 узора используются, которые мы вязали. Это наш центральный будет у нас
треугольник, да. Далее у нас идет большой жгут на 6 петлях и малый жгут на 4 петлях. Между ними идут 2 изнаночные. Если вы обратите внимание на джемпер, то расположение узоров у нас следующее. Треугольник у нас идет с вами по центру всегда, и рукава, и спинки переда, и составляет его раппорт 18 петель. Вот я его нарисовала схематично. Вот представьте, что это у вас наборный ряд, это ваши петли, и вот мы распределяем узор. Центр у нас занимает 18 петель треугольник. От него с двух сторон идут жгуты, 6 петель, большие жгуты. Дальше идут 2 изнаночные, 2, вот они на схеме нарисованы. Дальше малый жгут 4, опять 2 изнаночные и опять 6, большой жгут. Вот это расположение узоров, так скажем, между нашими треугольниками, вот эти комбинации жгутов, составляет в сумме 20 петель. И поэтому теперь вам будет понятно, что обозначает на дальнейшей моей схеме 20 петель. 20 петель – это наша комбинация жгутов. Для первого размера петли я распределила следующим образом. 42-44 размер, 138 петель. Распределяем по центру треугольник 18, с двух сторон комбинации жгутов. Опять идут 2 треугольника, опять комбинация жгутов. И все это начинается, заканчивается всего одной лицевой петлей, которая будет вот так у нас идти, прямо кромочная. Это первый размер, сумма 138 петель. Второй размер 148 петель. Здесь на 10 петель больше, и распределение узоров такое же. Разница в 6 лицевых. Здесь была 1 лицевая крайняя, а здесь 6, и здесь 6. То есть мы добавили по 5 лицевых с двух сторон. Такая полоса будет лицевых петель справа-слева. Дальше у нас идет третий размер, 156 петель у нас, и распределение идет здесь то же самое, все узоров, расположение 10 и 10 лицевых, то есть не 1, не 6, а уже 10 лицевых. Можете здесь тоже жгутами заменить. Но я считаю, лицевая гладь по бокам будет хорошо гармонично смотреться. Так, вот такое расположение узоров я вам рекомендую. Вы вправе, конечно же, все это менять по своему усмотрению. Старалась, чтобы у нас узоры располагались именно согласно оригиналу нашего джемпера, нашей картиночки, фотографии, да. Теперь возвращаюсь опять сюда. У нас укороченная длина. Длину вы можете сделать абсолютно любой. Я расчеты делала для длины 55 сантиметров, то есть длина изделия. Вы можете сделать любую длину, какая вам нужна. Укороченная, удлиненная, без разницы. Принцип расчета одинаковый. Смотрите, 55 сантиметров умножаете на вертикальную плотность 2,5. Показываю. 55 на 2,5 умножить. Получается 138 рядов должна занимать высоту ваше изделие при высоте, при длине 55 сантиметров. Понятно, да? 138 рядов. Обязательно считайте вертикальную плотность. Никогда ее не игнорируйте, иначе после стирки изделие вытягивается. И если вы не будете соблюдать вот эту плотность, то у вас вместо укороченного джемпера получится туника длинная. Имейте это в виду. Обязательно. Не надо ничего мерить линеечками в процессе вязания, мои дорогие. Дальше идет у нас расчет. Значит, здесь на вырез горловины я отвела 50 петель, 56 и 60 петель. Объясняю, как считала. Значит, на маленький размер 42-44 я взяла ширину выреза 20 сантиметров, затем 22 и 24 сантиметра, это на большой размер. И все это дело я умножила на, опять-таки, нашу плотность по горизонтали. То есть 20 умножить на 2,5 получится 50 петель.
То есть по вырезу горловины первого размера нам надо убавить 50 петель, закрыть. Вот. И по такому принципу считала я остальные петли. Теперь все, что осталось у нас, это петли плеч. На высоту 12 рядов, то есть 5 сантиметров у нас скос идет плеча. И я умножил также на вертикальную плотность. 5 сантиметров, показываю. 5 сантиметров умножить на 2,5 вертикальную плотность, это 12 рядов. То есть на 12 рядов нам надо равномерно распределить закрытие петель. Я здесь сейчас не стала это писать. У меня на плечи осталось 44, 46, 48 петель по размерам. Вот. Их я распределила на 6 раз. То есть в каждом втором ряду будет закрытие у нас симметрично справа-слева. Петли будут закрываться 7. Так, получается 6 раз. 6 раз там по нужному количеству петель увидите. По-моему, по 7 петель я закрывала. 5 раз по 7, и что там, немножечко остатки какие-то один раз закроются. В зависимости от размера разные. Это все в описании под видео будет. Так, теперь что касается рукава. У рукавчика я сделала по низу 66 петель для всех размеров. Там такой оверсайз свободность, настолько свободность, что на все размеры одинаковое количество петель 66. Это на резинку. Затем 30 петель будем прибавлять в последнем изнаночном ряду, чтобы стало 96 петель. Вот, 96 петель. Из 96 петель рукава я распределила узор следующим образом. По центру опять идет треугольник, с двух сторон комбинация из жгутов, и заканчивается это все, и начинается опять-таки треугольником 18-18. То есть у нас идет вот такое распределение. Начинает треугольник, затем комбинация жгутов, треугольник, комбинация жгутов, треугольник, кромочная, в сумме 96. Начали с 96, и затем идет у вас небольшие прибавки по скосу. Сделала очень большую пройму на высоту. Видите, высота проймы 25 сантиметров заложила. Но если это будет очень много на маленький размер, можете до 20 довести. Но там свободно должно быть. Поэтому имейте это в виду, пересчитайте самостоятельно. Я вам показываю, как это сделать. Я заложила высоту проймы 25 сантиметров. И в моем петельном эквиваленте это получилось 126 петель. То есть здесь у меня 50 сантиметров идет самая широкая часть рукава. Да? Я умножил на плотность 2,5 по горизонтали. Итак, 50 сантиметров на 2,5 плотность. Получаем 125. Но нам надо, чтобы было четное число. 126 петель будет самой широкой части рукава при высоте 25 сантиметров проймы. И эти 126 петель нам надо добрать будет, то есть 30 петель. Симметрично, с двух сторон, по 15 петель. Должны мы с вами их прибавить. Прибавки будут идти по краю. И надо рассчитать равномерность, то есть в каком ряду делать прибавку. Для этого нам надо взять длину рукава нашу от планки, считаем. Вот в моем случае я 38 сантиметров заложила. Опять-таки берем, пересчитываем в ряды. 38 сантиметров умножим на вертикальную плотность 2,5. То есть длину рукава 38 умножить на 2,5 плотность по вертикали 95 рядов, ну 96. Надо, чтобы было четное число. 96 рядов. 96 рядов надо разделить на количество петель, которые вы будете прибавлять. В моем случае по скосу 15 петель прибавить надо. То есть 96 надо разделить на 15 петель. Получим 6. То есть в каждом шестом ряду приблизительно вы делаете прибавки у рукава. И в итоге у вас через 38 сантиметров 96 рядов должно получиться 126 петель. Все прибавленные петли, думаю, надо вязать лицевыми.
То есть не надо их вплетать в узор, запутаетесь. Я думаю, лицевой гладью. Будет очень красиво смотреться. Вот, собственно, мои дорогие, все, что я хотела вам кратко изложить. Подробное описание всех этих цифр будет у вас изложено, выложено в виде текста под видео. Открываете, смотрите, все там написано, очень удобно пользоваться. На этой позитивной ноте я с вами завершаю наш мастер-класс и до новых встреч!